Наше знамя рвалось и огнем, и клинками. Я прошу вас, отдайте приказ. Как сегодня поступим, средь боли и пепла, готовы мы долг отдавать. За крик и за террор мы головы сложим. За них нет стыда умирать. И черный тогда на своих оглянулся. Он горд был за этих ребят. Не зная надежды, не зная о горе, на смерть шел гвардейский отряд. Сегодня, ребята, назад не вернемся, и помощь уже не придет. Сегодня пусть враг наш от трупы споткнется, и пусть песня смерти поет. Нас мало, вы правы, и раны на теле багрят под ногами пески. Патронов уж нет, ну а что, нам впервой? Мы возьмем против пушек штыки. Вот и отдан был долг, что давно в них заложен. Они маршем пошли на врага. После рукопожатий и последних прощаний их кровь пролилась на песках. Их никто не запомнит, никто не узнает те кости средь белых холмов. Но подвиг останется с ними лежать на этой земле средь веков.